Никогда не извиняйтесь за следующие вещи, возьмите себе это за правило. Первое. За то, что вы говорите «нет». Вы имеете полное право отказать любому человеку в любой его просьбе. Второе. За то, что вы не оправдываете чьих-то ожиданий. Если вы ничего не обещали, значит, вы не несете ответственность за это. Посылайте таких людей подальше. Третье. За то, что тратите деньги на себя. Многие чувствуют себя за это виноватыми. Это не эгоизм, а вклад в собственное счастье и комфорт.